Другий епізод проєкту «Грані життя. Життя на грані» продовжує розмову про складний шлях вибору українців. Залишитися, виїхати чи повернутися. Це розповідь про стан тотальної невизначеності. Колись здавалося, що її тягар під силу лише богам. Та час показав. З цим навчилися жити і ми, звичайні люди. Ви почуєте не про поділ на чорне і біле, а про реальність. Де доводиться шукати свій шлях У лабіринті складних компромісів. Де приходить тонка межа між виживанням і життям. Тут звучать живі голоси тих, Для кого війна стала не новиною зі стрічки, а щоденною реальністю. Вони щиро діляться тим що часто приховують. страху, сорому. Болем втрат. і тим, що дає сили триматися. Цей простір створено для того, щоб почути багатоголосся. Побачити багатоликість і відчути спільність. Навіть там, де здається, що кожен залишився наодинці зі своїм досвідом. Адже, як писав Мартін Бубер, Кожне справжнє життя це зустріч. І тут у вас є можливість для такої зустрічі. Нагода прожити цей досвід разом з іншими. Что для тебя оказалось самым важным при принятии решения остаться в Харькове или выехать? Страх. Это страх. И сказала Наташа, вас просто отрежут. Это будет по типу, есть такие вероятности, развития событий. То есть сейчас 8 марта, такое как день затишья. Больше времени думать нет. Для мене однозначно було найважливішим безпека моєї дитини. Щоб моя дитина мінімально відчула якийсь травматичний синдром, якийсь вплив війни на свою психіку, то і не дай Боже на свою. Все ради детей только, исключительно. Сыну было 5 месяцев, дочери было 3,5 года. Безопасность. Безопасность моего ребенка. Не моя, не мужа, а моего ребенка. Решила из-за детей выехать на западную. Безопасность моего ребенка первым делом, потому что я понимала, что в этих условиях она находиться не может. Это опасно для ее здоровья, для ее жизни, и для моей в том числе, как матери, которая должна заботиться о своем ребенке. Поэтому я приняла решение. Правда, понадобилось на это месяц, чтобы принять решение. Но все-таки я рада, что я это приняла решение все-таки, потому что это был непростой выбор. На самом деле уїжджати, оставляти мужа в Україні. Ключовим моментом стало те, що в цілому наша дитина почала гратися у війну в певному сенсі. Вона бігала по квартирі, почала казати: мама, зараз буде бабах, пішли в тамбур. Чоловік це почав помічати. Нам это безопасность и сохранить целостность своей семьи. Уезжали мы из Харькова не сразу. Это было 8 марта. И потому что нас не выпускали из Харькова, у нас на окружной шли бои, поэтому мы бы, может быть, возможно, уехали бы и раньше. Да, я уехала 2 марта, в тот день, когда начались первые самолеты. Тогда, да, я словила страх, и бывший муж нас просто вытолкнул, потому что мы у него были. Знаешь, когда сказали, что война, думаю, ладно, у меня тут столько планов, столько работы, какая война, не может такого быть. Но муж целый день звонил, бывший муж: идите к нам, там и мы переживаем, а мне у Евы 25-го день рождения, думаю, какая война, тут и день рождения на носу, завтра и все остальное. Я говорю Еве, ладно, пойдем к папе, говорю, он переживает, он там со своей женой, они были рядышком, мы пошли на часик, и остались там на 7 дней. Остались там, и буквально, да, уже когда мы эти первые самолеты вечером полетели, эти ракеты, и мы 2 марта утром рано, ночью приняли мы решение, что мы куда-то едем, куда мы непонятно, просто взяли реально маленькие рюкзачки, реально там, знаешь, совсем чуть-чуть, у Евы был рюкзак, у меня рюкзак, и просто поехали на вокзал. То есть там тоже нужно было еще найти такси, машину, ничего не было. В общем, доехали мы до вокзала в 9, где-то к 12 дням мы попали на вокзал, где-то в 5 вечера мы просто на первый поезд, который мы смогли сесть, мы сели, он ехал в сторону Львова. Дочь моя, так получилась, старшая, я ее уже недели 2 не видела, она жила тоже в Харькове. Она села в 9 утра на поезд, поехала тоже в сторону Львова. А мы выехали, получается, днем. Была еще связь, потому что поезд ехал без света. Мы сидели просто один на одном плацкарте, и сверху, и снизу люди стояли, и
доехали до Львова. Я Маше говорила, что поезд, возможно, во Львове остановится, ну, старшей дочери. Говорю, и у нас, наверное, будет время с тобой встретиться минут хотя бы на 10. Вот, и да, я помню, что Маша успела, и мы вот это на 10 минут с ней встретились, и на это я остаюсь во Львове, а мы поехали дальше в Рахов. Вот, и в Рахове мы уже приехали, нас встретили волонтеры, и расстелили уже под Раховом, там детский садик был в маленьком селе. Мы туда первые нас привезли, я с Евой и моя подружка с 2 детьми. Ну, то есть с кем вот я дружу уже со школы, моя подружка самая близкая. И мы вот это вот впятером жили там еще где-то неделю и думали постоянно, что вот-вот, и мы уже вернемся. И у моей подружки, она занималась раньше, ну, она издает квартиру и сейчас. Вот, и все иностранцы, которых она знала, все писали там: Таня, приезжай, выезжай, забирай свою подругу. Вот один из знакомых, ее друг, он сказал, у него дом во Франции в Альпах, там, ну, как раз курорт лыжный. Это хорошо, девочки, если вы так думаете, что там через неделю закончится война, я сам вам куплю билеты, посажу на самолет и отправлю. А сейчас приезжайте, будьте безопасны. Ну, вот так мы все-таки решили. Это было очень сложное решение, прямо очень сложное решение, куда-то ехать, толком без денег, там совсем чуть-чуть уже денег оставалось. Вот, ну, мы приняли решение и поехали, да. То есть мы пересекли границу, с Польши мы уже сели на самолет и перелетели во Францию, там нас встретили. В принципе, мы там уже остались на очень долго. Я буквально в Харків вернулась оттуда летом 2023 года. Скажімо так, в мене на руках була мала племінниця, хвора дитина, глухоніма. Перша задача стояла врятувати її. Не було наміру думати там, як я, як хтось, як дорослі, які з нами поруч. Головне була дитина, бо дитина мала, вона не розуміє цього, вона не бачила цього. Тому кожен раз, як бігали від вікна до вікна, усе видивлялись, де прильоти, де хто, вона за нами бігала, але якщо ми ще мали змогу зрозуміти і почути, з якої сторони, вона була без апарата, щоб дитина не лякалась цих всіх вибухів, вона насаждала себе на ризик бути пораненою, бути наляканою. Тому це перша була задача – врятувати дитину будь-якими шляхами. Спочатку приймалось рішення як на деякий час, до того моменту, доки все не заспокоїться. А потім, коли вже повезли племінницю до моєї сестри і її матері, ввечері ми заїхали у селище, там ще була Україна. На ранок, коли ми прокинулись, там вже стояли блокпости російські. І ми зрозуміли, що ми в окупації, тобто ми в пастці. Спочатку очікували визволення, очікували, доки прийде ЗСУ або Головне управління розвідки, ну, будь-яка силова структура, аби це була українська. І останньою краплею стало, коли Збройні сили почали вже підтискати їх до кордонів. Вони почали насильно мобілізувати людей у свою армію. От, почали їх відправляти на відбиття штурмів, просто цивільних хапати. Почали закривати усі виїзди та в'їзди до села. Тобто почався такий пресінг, що ти відчуваєш себе наче якомусь гулагу. За тобою постійно переслідують, на тебе постійно видивляються. Навіть до криниці сходити просто води набрати, аби за тобою не проїхав якийсь пікап або УАЗик з цими. Це було дуже рідкісно. З хати після 4-ї вечора влітку виходити вже не можна було. Раніше 10-ї ранку теж не можна було виходити. Те, що не було ні газу, ні опалення, ні електроенергії, це якось, переживалось. Готували на вогнищі, там по воду, нехай там за 5 кілометрів, але на криницю якось ходили там з тачанками або з пляшками. Останню краплю, так кажу, стало, коли почали мобілізувати до своєї армії і змушувати приймати російське громадянство.
Наверное, за меня принял решение мой муж. Сыграла еще роль это маленькие дети, ради которых, наверное, я выехала. Мое внутреннее мнение такое, что меня выгнали из моего дома. Я покинула свой дом вынуждена. Меня выгнали из моей привычной жизни. У меня забрали дом, моих друзей, там, мою работу, всю мою жизнь. Безопасность моих детей была самой важной, безусловно. Это такой простой ответ. И в целом, наверное, мне и самой было страшно. Когда мы услышали первые взрывы, я спросонья мужу говорю: ой, а что это такое? Вот это вот. А у нас такой большой козырек железный, и он шумит там, если голубь сядет, он такой шумный, такой металлический. Ну и муж такой мне отвечает, и я говорю: ой, это, наверное, наш козырек. Сама себе ответила, понимая, что это не наш козырек, но мне так хотелось спать. И потом муж сказал, что я не знал, как тебе сказать. Я сразу-то понял, я-то понимаю эти звуки, и я просто не знала, как тебе сказать. На меня большое влияние оказала семья. Самым важным, я очень долго не могла решиться на то, чтобы выехать. В Харькове тогда начались авиаудары. Я осталась одна вместе с мамой. И самым ключевым таким толчком к тому, чтобы принять решение и выехать, это была моя мама. Я видела, ей на тот момент было 75 лет, і я понимала, що якщо я її зараз не вивезу, я її просто здесь похороню. Виїхати ми не збиралися жодного дня. Для себе вирішили, що якщо буде окупація, тоді ми точно не залишимося. А якщо окупація не буде, то ми залишаємось. Это удивительно, потому что я не принимала решения, я просто осталась. И, принимать именно, чтобы я решение, чтобы я сомневалась, уезжать, не выезжать, у меня даже мысли не было уезжать. То есть ни одной. Я даже не взвешивала ничего. Поэтому я здесь чувствую себя на своем месте, и я никуда не собиралась и не собираюсь. Страшно было между снарядами, но мне никогда не было страшно. Я уже в этой жизни умирала, я осталась жива, поэтому... то есть я там была, и оттуда вернулась. Умирать не страшно, страшно так жить, как мы живем. У меня не было действительно никаких мыслей по отъезду, хотя меня периодически подталкивали к этому, потому что постепенно вся семья, не вся семья, уехала семья, основная моя большая семья уехала с детьми, и остались мы втроем, я, мама и брат. Моей маме 86 лет, брат, который остался здесь, семья уехала, и я, которая, собственно говоря, на данный момент была вдовой, без семьи. Поэтому мы остались втроем, и втроем, мы все понимали втроем, что мы втроем можем выжить в этой ситуации. Поэтому как-то спасать себя мне было непонятно зачем. Я себя ужасно бы чувствовала, если бы я уехала. Я бы не смогла с моей вот этой эмпатично-психологичной натурой, скажем так, я бы никогда в жизни не простила себя, если бы что-то случилось, а я бы была не дома. Семья, дом, животные. Было, знаешь, такое на душе, если мы все уедем, а для чего они это делают? Кому им в отпуск приходить, если это будет, кому им ехать обнять, понимаешь? То есть, если мы все выедем, кому они будут приезжать? Во-первых, я не мог оставить свой коллектив. И второй момент, конечно, финансовый. Вообще работа. Я же сначала уехала, а потом через 3 месяца вернулась обратно. И основное было то, что когда я приехала за границу, так как у меня уже достаточно хорошая должность и статус есть, то мне не хотелось за границей начинать с нуля. И второе, это, конечно, ощущение дома и своей среды. Потому что когда ты находишься в чужой стране, в чужом, несмотря на то, что я знала язык, но все равно это было сложно. Ты не можешь выразиться так, как ты выражаешься в своей обыденной жизни. И это напрягает и создает такие неестественные условия жизни. А находясь здесь, все-таки, да, страшно, к этому привыкаешь. И понимаешь, что все-таки лучше быть дома, а к стрессу со временем уже как-то так в этом дурдоме жить привыкаешь. Ехать-то особо и некуда было. Харьков, да, это дом, сколько лет там, да, было прожито, и, как это, куда-то уехать. Да, было, непонятно вообще, как, что происходит и как действовать.
ну, все-таки решили остаться, да, ну, подумали, да, с женой ехать некуда, пока есть как, ну, терпимо, да, дом есть, крыша есть, кушать есть что, ну, решили никуда не уезжать. Дом у меня есть, моя любимая квартира с хорошим ремонтом. На самом деле, до начала войны у меня уже было принято решение переехать в другой город. Это не было связано ни с военными действиями, ни с работой. Это было связано там, с личной жизнью. Вот, то есть вот на тот момент, когда началась война, у меня уже это решение было принято, и на конец марта был запланирован переезд. Собственно, на момент, когда вот война началась, она, по сути, не ускорила, а немножечко там, по определенным обстоятельствам даже немножечко оттянула этот переезд. То есть я немного позже переехала в Киев. Если бы это решение не было принято, я бы из Харькова не уезжала. То есть я бы оставалась и сейчас там. Потому что я, как все харьковчане, фанат своего города, я бы оставалась там. Вы знаете, вопрос даже не возникал уезжать. Однозначно мы оставались. Во-первых, у меня мама 90 лет. Куда-то ехать, она малоподвижная. Поэтому вопрос вообще не стоял о том, чтобы уезжать. Да, за детей мы переживали, детей мы думали, как отправить, как спасать. У нас дочечка маленькая, и она сердечница, поэтому вот за это мы больше думали, чем о себе. Які страхи чи переживання вплинули на ці рішення? Остаться было страшно, потому что был риск. Тогда мы как-то этого не понимали, что они зайдут в город. Почему-то не было страшно, если вдруг попадет бомба, хотя я и этого боялась. Но я больше боялась, что я буду видеть, наверное, насилие своей семьи. Ну, по-перше, вони недалеко від нас. Оцей єдиний заїзд в місто, це був прямо поруч зі мною. Мій будинок від окружної був другий. І вони просто повернули ліворуч, а не праворуч, на повороті. Якби вони повернули праворуч, стримувало те, що ми не знали, де вони саме знаходяться, і був страх, що розстріляють авто. Перше, страх за життя. Навіть не за життя того, що б'ють. Мене постійно і зараз переслідує головний страх, тому те, що можна стати калікою. Пів людини – це муки усе оставшееся життя. Це дуже важко, тому для того, щоб не залишатись в зоні ризику, приймали рішення для того, щоб хоча б покинути небезпечну місцевість. Страх не проснуться действительно на следующий день. Страх психоэмоциональный тоже, потому что у меня начались панические атаки. Я не боялась за себя, не боялась, как-то. Общий страх был, но подвигло меня выехать, это то, что у меня маленький ребенок, которому на тот момент было 2 года. Страх за жизнь ребенка. Даже затрудняюсь сказать. Страх влиял на то, чтобы детей спасти. Дети были живы, внучка была жива, это самое. А за нас мы даже, знаете, мы жили тем днем, который наступал, пришел, и последующие дни. Прожили, слава Богу, все близкие, родные, соседи, знакомые, все. День начинался с того, что у нас была перекличка «Доброе утро». Если кто-то не написал «Доброе утро», уже все, уже звонок, уже это самое, где, что, как. Услышали голос, значит, все хорошо, все нормально, все живы, все на месте. Вот. У меня был страх за семью. Единственное, там за своих родственников, да, вот было страшно, да. А було хвилювання і страхи, як всю родину захистити? Первое, что это то, что неизвестность, непонятно, что происходит, понятно, что будет дальше, непонятно взагалі, что делать, как поступать в такой ситуации мы не были. Хотя я не могу сказать, что мы 100% не были готовы. Где-то подсознательно, наверное, мы
наверное, догадывались, потому что тревожный чемоданчик у нас был собран, ну, лично у меня с документами. Моя мама, и вот мы выезжали все вместе. У нас семья такая, оказалась 7 человек и собака. Это моя семья из 3 человек, семья моей сестры из 3 человек и мама. Мы, вот это наша семья, и вот эту целостность нам нужно было сохранить. Ну, уехать было, потому что была неопределенность, было реально страшно, потому что опыта войны-то нету. Он у нас только в картинках, каких-то видео там, да, вот. Страшно было, но самое страшное — это неопределенность, потому что ты не знаешь, что с тобой будет, если ты тут останешься, и что с тобой будет, если ты уедешь. Потерять близких и остаться с собой живой. У меня до сих пор такой страх. Ну, наверное, как бы за себя я никогда не боялась. Вот страшно за других. За племянника, которому на тот момент года не было. Самый большой был страх — это бежать в подвал с племянником на руках, потому что как бы он маленький, когда что-то, какой-то прилет. Больший мой страх был, в принципе, в том, что у меня есть мои родные, мои близкие. Я больше, в принципе, переживала там не за себя, а за них, потому что я боялась, что они будут не рядом, я буду не рядом. И вот у меня единственный какой-то страх был — это за то, что вот как они, я буду далеко. То есть и сейчас по сей день, вот находясь здесь, меня постоянно, то есть я не боюсь, у меня нет каких-то страхов, когда что-то здесь, но когда что-то в Харькове, у меня постоянно тревога, я постоянно, там и я, и мой муж, мы очень сильно переживаем, постоянно звоним, то есть вот это наибольшее, наверное, что меня беспокоїть. Звичайно, страх не повернутися додому, страх не побачити рідних. Ну, всі мої рідні залишилися в Україні, хто в Харкові, хто в Днепропетровской области. Ну, страх, что я никогда больше не вернусь, не увижу родной дом. Честно говоря, в тот момент страх больше был оставаться. Влияли страх панический того, что мама уйдет, ее не станет, она умрет. Это первый момент. Второй момент страшно, когда над тобой летают самолеты, и они просто-напросто взрывают все, что есть внизу. Значит, когда я принимала решение остаться, поскольку у меня значительная опора — это вообще люди, неважно, кстати, это может быть даже не все, может близкие люди, вот. Наличие людей тоже, как бы, это может быть для меня опорой в трудные моменты, поэтому, когда встал вопрос, когда многие жены уже уезжали, вот, я не хотела. Почему? Потому что это далеко. Я не знала, когда я увижу мужа. Я не переживала ни за финансовую сторону, ни за, я не знаю, какой там еще в начале войны можно было еще за что-то переживать. То есть я переживала, что не будет этой даты четкой, когда я там увижу маму, папу, условно, ну, в первую очередь, это мужа. Вот, далее. Я переживала, что они тут будут делать. Я уеду, вот, что они тут будут делать. Зная вспыльчивый характер мужа, я переживала, что он пойдет сразу на фронт. Я переживала здесь о том, что мое гнездышко попадет какая-нибудь ракета, вот, за это я переживала, или там, где мы живем, попадет ракета. За все остальное не переживала вообще. Ну, кому спасать мир, как не мне? Поэтому тут вот страх того, что я не успею помочь, это было. Я как-то воспитана по-другому, что даже если все очень плохо, то все равно все в порядке. А страха у меня не было. Я даже когда в Харьков приезжаю, я вижу бомбежку, когда взрыв, мне не страшно, потому что он уже случился. Да не было никаких ни страхов, но оно было, в моем случае, все было заморожено. У меня муж и сын здесь, и поэтому все. Поэтому мне не страшно, поэтому по мне нельзя равняться. К другим, я всем говорю, что кому страшно, уезжайте, не терпите эту ерунду. Ты знаешь, я когда-то в начале войны в Инстаграме был, я не знаю, кто это, эксперт, либо не эксперт. Я четко помню его пост, который транслировался так. Если вы чувствуете себя более-менее безопасно дома, оставайтесь дома. Беженцам быть хуже, чем быть в более-менее безопасности дома. И все. У меня это, знаешь, как вот, ага, сегодня все окей, значит, завтра тоже окей, мы остаемся. И это просто, наверное, выросло в адаптивность. Но все равно слушала
подруг, друзей, которые уезжали за границу, им было там, я думаю, не легче. Я, в принципе, сравнивала, что все мои 90% друзья, кумовья, сестра, родители, все здесь, и поэтому я тоже здесь. Чувствовали ли вы какой-то внутренний долг перед родными или перед Харьковом? Если да, то как это повлияло на ваше решение? Конечно, чувствовал. Перед родными однозначно, потому что мне нужно было уехать, оставив мужа, оставив моего папу, мою маму. Плюс город, действительно, там оставались мои друзья, которые не выехали. Плюс у меня было первое время такое, я же тоже должна помочь людям. Не долг, а тоску. І я завідувала тим, хто остався, я завідувала їх смілості. Я ніколи не розуміла, наскільки я люблю своє місто. З кожним вибухом в Харкові було відчуття, що це вибух в мене. Тобто, що це кожна куля в моє тіло. Стосовно от рідних, це, мабуть, основне. І чоловіка рідні виїхали, а мої залишились. Тоді я зрозуміла, як це кричати і вити від відчаю. Мені здається, я ніколи так не кричала. Ми зупинилися, я просто зайшла в ліс, лягла на землю і просто кричала. Я не знаю скільки, але просто кричала. Дався дуже важко шлях прийняття їхнього рішення, що вони дорослі люди і це їх відповідальність. Бо я звинувачувала себе, що я винна, що я їх не вивезла. Тому я залишила цю відповідальність. Не відчуваю, що до кінця, але на них. Так, звичайно, я відчував, тим паче, коли дивишся там в соціальні мережі, Інстаграм, бачиш молодих хлопців, дівчат, які стають на оборону міста, там залишились в місті, підтримують місто як можуть. Звичайно, відчував дуже таке відчуття провини за це. Для себе я зрозумів те, що зараз я за кордоном, в мене є тут більш можливість заробляти. Я можу стати фінансовим донором. Тому я і прийняв таке остаточне рішення, що доки триває війна, я буду якомога більше намагатись мобілізувати, акумулювати всі свої здатності, фінансові можливості для того, щоб допомагати на закупівлях і зимовими речами, і генераторами, дронами, комплектуючих до дронів. Якомога більше когось забезпечити екіпіруванням, тобі ж там бронежилети або якісь підсумки військовым, яким вони потрібны. Да, безусловно. Я очень сильно не хотела уезжать, я очень переживала за то, что, вот как я ранее сказала, да, за то, что я не смогу помочь, если им нужна будет моя помощь. И я очень сильно себя клевала вот тем, что я не могу рядом быть. Да, я очень... И во время поездки, и до поездки, и еще очень долгое время, пока я не проработала этот момент с психологом со своим, мне было очень неприятно за то, що я уїхала, да, я в безпечності. В цьому плані якось пощастило. Я з самого початку почала керувати групою волонтерів, і нібито була якась така точка, через яку я могла направити свою силу, і тому мені було все одно, в якому місці я фізично буду знаходитися. До сих пор. В моей семье есть люди, причастные к этому городу. Есть такое, что ты как изменил кому-то. Наверное, какая-то измена произошла. Борг я не почувала, але якусь провину, мабуть, за те, що ось все-таки я поїхала, а вони всі там, і в мене немає чіткої відповіді, коли взагалі ми побачимось, і там в якихось випадках я ніяк не можу їм допомогти. Там. Типа вина в том, что те, кто остался здесь, у них нет, например, там у моей очень близкой подруги нет машины. У кого-то нету там папы в Черновцах. То есть вот это у меня тоже было. Конечно, долг перед своими родными, естественно, потому что надо было в первую очередь спасать жизнь своих детей, так сказать. А с другой стороны, то, что мы остались в Харькове, это тоже важно было, потому что если бы все покинули город, город бы умер, так сказать. А так город жил. Особенно в первые дни проявилась, знаете,
доброта. Кто на что способен. Вот. Нет, наверное, я не чувствовала. Я только чувствовала долг перед своими детьми. Скорее всего, долг был перед только родителями, которые остались в Харькове на тот момент. Перед родными 100%. 25-го мы все объединились, потому что 24-го мы не смогли этого сделать. И вот как бы основное было то, чтобы мы были все вместе. Ну, было такое желание, вот как-то, знаете, вот я буду возрождать Харьков, хочется его отстраивать, и хочется, ну вот, когда особенно были озвучены такие проекты, что будут Харьков восстанавливать, что будут гранты, такое было ощущение, думаешь, и я тоже в этом приму участие. Ну, чтобы это было ключевым моментом вернуться, ну, нет. Честно, нет. Вообще нет. В такие моменты идет такая сгруппировка, и тут самое основное — самому не выпасть с обоймы. Нет, никакого чувства долга. Здоровый человек выбирает себя. Даже если бы никто из них не уехал, я бы уехала одна. Но я бы не назвала это долгом. То есть, потому что я считаю, что у каждого свои границы есть, и то, что считают мои родные, не обязательно должно быть моим решением. Поэтому вот как-то не могу сказать, что это долг. Перед Харьковом нет, как перед городом, а вот перед родными, с одной стороны, я могу чувствовать вину за то, что не вывезла ребенка, с другой стороны, я могу себя еще хуже чувствовать где-то там, не здесь. Вернуться я хотела все время. Начнем с того, что я и уезжать не хотела. Тем более у меня мама осталась. Мама на 3-й месяц, февраль, март, апрель. В апрелі мама пішла в ЗСУ. Відповідальність за інших людей – це було розуміння того, що моя присутність все ж таки повинна бути для організації роботи саме цього об'єкту. У меня есть свое чувство, ну, свое ощущение четкое, что я должна быть здесь. Как только я почувствую, что я не должна быть здесь, я уеду. Перед рідними. Ну да, вот я же говорю, уехали многие как бы близкие знакомые, там кумовья уехали, там отец 83 года остался, он еле передвигается по квартире, в магазин человек сходить не может, там лекарства купить тоже не может, там, тоже регулярно его навещали. И у нас тут тоже кто остался, мы прям установили очередность, то мы с мужем, то там 2 сестры ходят, наведаются, и думаешь, ну вот уедешь, а как? Хотя человек, получается, он, ну, не кровный родственник, но все равно какая-то ответственность за него уже была. Я в глубине украинец. Я с вами говорю на русском языке, но я украинец. И я всю жизнь знал, что я украинец. И когда мне говорили, я переходил на украинскую мову и размовлял на украинской мове, мне казали, а что ты размовляешь у нас на українській мові? Я говорю, чому я повинен вам пояснювати, що я розмовляю на українській? Чому? Я в себе живу в Україні, я українець. То, що я розмовляю на російській мові або на українській мові, це мій вибір. Я можу і так, я можу перейти на англійську мову, але я залишаюсь українцем. Как война изменила твое ощущение безопасности и стабильности в Харькове в начале боевых действий? И как ты воспринимаешь это сейчас? Наверное, просто поменялись приоритеты и чуть-чуть поменялось понимание того, что есть безопасность для тебя и что есть стабильность для тебя. То есть раньше стабильность была типа я на неделю... Нет, ну сейчас это тоже как бы, но сейчас это более второстепенное. Короче, то, как мы думали до войны, планировали, хотели, там типа думали, что вот так будет. И то, как мы сейчас это, ну как бы адаптируем по нынешние условия. То есть это 2 разные вещи, потому что раньше ты такой, у меня все есть впереди, вот, что-то будет. То сейчас, ну, ты четко понимаешь и четко все планируешь, и четко хочешь все успеть. Я научилась вообще ничего не планировать, вообще ни за что не держаться і жити в моменті. Стабільність взагалі, я ж не розумію, що це за слово стабільність така. Я перестала відчувати стабільність взагалі. Момент безопасности, ну, я вообще по своим действиям поняла, что я переживаю только за кота. Это свойство характера, свойство моего, скажем так, моей жизни по жизни. Я все контролирую, я везде могу помочь. Я такой, знаете, мощный помогатор. И я решила, что с этого момента я все контролирую, я совсем справлюсь. А Вселенная решила, да нет, дорогая, давай я тебе покажу, что это не так. На 500 метров вокруг дома прилетело 3 ракеты. Для меня был такой ключевой точкой, после чего меня накрыло так, что у меня посыпалось здоровье полностью. И я поняла, что я ничего не контролирую.
единственное, в чем я удостоверилась, но только уже, к сожалению, на реальных примерах, в том, что никто не застрахован, и то, что ты завтракаешь сегодня у себя дома, не значит, что ты не погибнешь через 15 минут. Точно, каждый человек знает, что он когда-то умрет. Когда-то, что будет смерть. Все остальное мы ничего не знаем. Поэтому все остальное это как промежуток, это игра, то, что мы себе придумываем, да, то, что как мы проживаем, то, что мы работаем. И как я этот промежуток проживу, жить вот сегодня и сейчас. Как я кушаю, как я работаю, как я с ребенком общаюсь. То есть жить не завтра, а жить сегодня. Вот это вот точно то, что мне дала война. Все перевернулось с ног на голову. Я первый раз, наверное, в жизни поняла, что в этом мире может случиться все, что угодно. Ну, вначале было непонятно, не определено. То есть вообще чего ожидать. Сейчас это уже как привычка. Ну, такое, уже привыкаешь, думаешь, ну, или выживешь, или умрешь. Вот как-то уже прилетело, слава богу, что не сюда. Единственное, что вот если уезжаешь куда-то, вот я там уезжаю в отпуск там на 2 недели и возвращаюсь в Харьков, то я понимаю, насколько здесь вот как бы нездоровая атмосфера. Ты живешь в дурдоме, но так как ты в нем живешь, этого не ощущаешь. К этому привыкаешь, ну, как бы и живя здесь, чувствуешь себя нормально. Да, конечно, вот когда обстрелы, то тремор такой, и страшно, и прячешься, но это так, как срабатывают инстинкты больше. Ну, вот даже вот исходя из окружения, вот тех, кто сейчас живет в Харькове, они просто смирились с судьбой. Вот либо выживу, либо пропаду. Вот как у меня надежда на судьбу, да, вот, ну, если суждено, значит, этому быть нет. Ну, будемо жити далі. Ні, на початку стабільності не було і безпеки не було. А зараз безпека – це коли я повністю зачиняю вікна, закриваю штори, гучно в мене працює телевізор, і я не чую вибухів. Сейчас, если мы говорим о сейчас, позавчера у нас сбивали дроны, было вот прямо недалеко, да, вот от того места, где я живу. И было очень слышно вот эту очередь, она как автоматная, но не сбивается с чего-то другого. Потом было каких-то пару взрывов. Я лежу, читаю книжку. Я даже не вздрагиваю. Когда мы уже вернулись в 23-м году, прилеты никто не отменял, как бы все равно они были, все равно они происходили. По-другому мы просто к ним стали относиться. Я не могу сказать, что мне стало все равно, безопасно, в безопасности мой ребенок или нет, но это было приблизительно так. Пройди в коридор, или где ты во время повітряной тревоги, или где ты находишься, спустись в метро, или где ты там стоишь, отойди от окон. Но это уже было там на уровне какого-то... Многие говорят, что типа это уже такое, ну как будет, так и будет. Но я не могу сказать, что как будет, так и будет. Мы все равно как бы пытались руководить этим процессом каким-то. Сейчас уже был более-менее лучше, но даже вот там раньше, год назад я приезжала в обстреливаемый Харьков с ребенком в свою родную квартиру. И мне было настолько безопасно, мне в Киеве не так безопасно, как у себя дома в Харькове. Я тебе серьезно говорю. Это дом, а дома, знаешь, это ассоциация. Дом — это всегда хорошо, где тебе помогут, где тебя там согреют, накормят, там хорошо, спокойно, тихо. Но у нас сегодня была массовая атака, то есть возле меня очень-очень близко. Я от этого проснулась, и как бы это ни было странным, у меня сейчас абсолютное внутреннее ощущение безопасности. На начало боевых действий, наверное, как все люди, были в панике, все не знали, что делать, все надеялись, что за 2-3 дня все пройдет и все наладится, потому что мы надеялись на то, что мы в цивилизованных странах живем, хотя бы минимально. То есть ощущения безопасности не было никакого абсолютно, и стабильности тем более. У меня на то время была работа, которая, это была вообще, наверное, одна из самых стабильных моих работ, которая находилась территориально максимально близко к границе с Белгородом.
Вот, поэтому, как только начались боевые действия, нам сказали, что все, пока на работу не выходим на неограниченное время. Ну, просто все были в панике, в растерянности. Конечно, о какой-то стабильности, безопасности речи не шло. Сейчас и в Киеве, и в Харькове, в принципе, я не могу сказать, что мы в безопасности, но, к сожалению, уже все как-то адаптировались к тому, что происходит. Хотя среди моих знакомых есть люди, которые очень стрессуют, очень боятся, когда обстрелы. У меня такого нет, я не знаю, хорошо это или плохо, вот, но у меня вот это чувство там какой-то опасности, оно у меня атрофировалось, у меня сейчас больше, там, у меня сейчас свой бизнес, и я переживаю за свой бизнес, я переживаю за своих родных, вот, как все сделать, чтобы всем было там максимально безопасно, там максимально хорошо, всех оградить по возможности, ну, как могу, понятно, вот, но что касается там моей безопасности, я об этом не думаю сейчас. Вот, ну, просто у меня нет каких-то по этому поводу переживаний. Ну, уже на рефлексах, когда слышишь воздушную тревогу или еще что-то, сразу бегу в коридор. Ну, первое время дергалась, конечно. То есть любая сирена, это все это нужно куда-то там идти, особенно если как бы Хлопки плюс Харьков это то место, да, где сначала очень часто было, особенно в начале войны, сначала прилет, потом уже тревога, поэтому как бы, ну, а сейчас у меня, я понимаю, что у меня выгорание. То есть если какая-то тревога или что-то там взорвалось, а оно взорвалось далеко, спишь дальше, то есть я не хожу ни в какие места укрытия. Сейчас я себя чувствую все равно гораздо увереннее. Мы уже приспособились ко всему. Ну, стал спать меньше, оброс броней. То есть мне вообще вот эти все сирены сейчас... Я ни разу в подвалі не був. Вначалі я боялася за себе, за своїх родичів, а потім я молилася. Кожен вечір я молилася. Кожного вечора я лягала спати, я з молитвою лягала спати, і це було достатньо довго. А потім я просто вклала це в руки якимсь силам, які те, що вирішено, воно має так бути. Первые 2 недели, вы знаете, ну, где-то что-то проскакивало, как, что, особенно в первые дни, когда в городе аптеки работали где-нигде, и были очередя за хлебом, за всем это самое. Возникал вопрос, а что будет дальше? А как будет дальше на данный момент? У нас вера в то, что все будет, что мы живы, город жив и будет жить, потому что жизнь продолжается. Особенно, знаете, когда начала появляться такая уверенность, что город выстоит. Когда наши коммунальники, наши люди, кто остался, кто может, кто в состоянии, как муравьи, разгребали эти завалы, убирали улицы, убирали во дворах, где что. И как только что-то прилетит, разрушилось, тут же все, как мурашки, накинули все, убрали все, затянули все, красота, все, жизнь продолжается. И вот эти моменты, они, наверное, поддерживали, не давали панике развиваться. Вначале страшно, вначале информация приходит о том, что разрушили, убили, кто-то умер, кто-то погиб. Вот. Потом наступает привыкание. Ты читаешь информацию, слушаешь информацию, и ты не акцентируешься на ней. Ты уже как бы считал, ну вчера ты это слышал, позавчера ты это слышал. Ну, давайте начнем с того, что безопасности не существует, ее можно только чувствовать. И стабильности тоже. Нестабильно только изменение. Стабильность – это для меня про то, что, на что я могу опереться внутри себя. Сейчас ситуация в Харькове, я общаюсь как бы с мужем и с подружками, которые там остались. Такое двоякое какое-то мнение, когда бомбят, все сидят дома, когда все хорошо, все гуляют и живут обычной нормальной жизнью. Я, конечно, понимаю, да. Но то, что сейчас тоже небезопасно остается, и люди уже пренебрегают этой безопасностью, не спускаются там в убежища, все на это, скажем так, забивают. Вот это вот страшно, что люди перестали, мне кажется, такого нет, когда отсутствует страх за свою жизнь. А немає стабільності. Про яку стабільність ми говоримо, якщо ми тут ледь знайшли квартиру, ми ледь знайшли житло, бо дитина. І як тільки хазяйка побачила, що я вагітна і моя дитина вже робить кроки, вона нас вигнала.
Коли почалась війна, я зрозумів, що багато те, чого вчили, воно працює лише коли є час поміркувати. Головне тоді було не думати, а діяти. Почала працювати, вона на шалених темпах почала працювати м'язова пам'ять. Вже не було часу там дивитись мапу або думати, де є укриття, де є якийсь підвал. Просто ось в голові, як по алгоритмам, воно все за долі секунд підбиралось, і вже ноги самі туди несли. Стабільності не було ніякої. Перші 2 тижні взагалі це прожив 1 хвилину і вже щасливий, те, що ти живий. Потім вже почав якось так адаптуватись. Вже в мене була табличка, коли ось повинно початись. Бо я помітив, що коли штурмують Київ, в них не вдається. Вони починають Харків. Харків не вдається штурмувати, вони починають штурмувати Київ. І у це віконце, у 2 години, воно давало якийсь час для того, щоб просто сходити в магазин, сходити за водою, подрімати трішки, там, прийняти душ. Відчуття безпеки – це, взагалі, це як, знаєте, як балачки було. Бо прийшло головне зрозуміння те, що окрім мене та людей, які безпосередньо знаходяться ось в моєму оточенні в радіусі там 5 метрів, не зможуть, більш ніхто не зможе мені забезпечити повний спокій. Лише я сам. Лише я сам можу врятувати себе, лише мої ноги, мої якісь фізичні дані можуть врятувати мене. Я почав лише на себе. Я почав там дивитись в інтернеті ролики, там відеоуроки якісь з тієї ж елементарної тактичної медицини. Що робити у випадках там кровотеч, що робити у випадку завалів, що робити, якщо люди залишились під завалами, як людям допомогти, як людей підтримати просто морально у складний час. Бо були ситуації, коли із приміських селищ мені знайомі писали, що дуже сильні прильоти, що йдуть вуличні бої, їздять танки. І ось тут я намагався людей підтримати, бо я відчував, як їм страшно, і зрозумів для себе те, що інстинкт самозахисту – це добре, але коли люди в такому первобутньому страху, вони можуть наробити дурниць. Тому постійно приходилось там якісь хвилин 5 людям відписувати і чекати, що вони відпишуть мені. Тобто хоча в мене було якесь спокійне відчуття, те, що ось людина відволіклась, вона знаходиться в безпечному місці, все, вона не починає займатися самозакопуванням. Зараз те ж саме. Заняття спортом як спорт для мене вже більш не розглядається. Зараз для мене будь-яке тренування – це тренування лише для того, щоб вижити. У складних ситуаціях, якщо трапляються такі, це все повинно бути спрямовано на мої функціональні дані того, скільки я зможу пробігти, яка в мене є витривалість, за скільки я зможу це пробігти, і постійно удосконалюватись. Зараз, так як я зараз знаходжусь за кордоном, тут є і військові, тут є і стабільна економіка, тут же більш працює служба розвідок. В мене є відчуття безпеки лише на тому рівні, що нас хоча б попередять. Потому что когда война началась в 2014 году, у нас не было детей, мы никуда не рвались абсолютно. Мы понимали, что мы 2 взрослых людей, которые есть работа, да, жилье с детьми. Я на 5-й день начала говорить, может быть, подумать выехать за людей, которые в Україні знаходяться. Які почуття ви відчуваєте, коли думаєте про тих, хто залишився? Тих, хто залишився, я також розумію, тому що всіх теж, знов-таки, різне фінансове становище, різні обставини. Не понимаю, если честно, как они живут.
это как-то опасно, учитывая новости. На какие эмоции? Я не знаю, я в шоке. Все. Те, кто остался в Харькове, это 100% люди железобетонные, это 100%. Но опять же, понимаю, что может быть с радостью, может быть кто-то и уехал более, но есть объективные причины, по которым люди не могут этого сделать. Потому что, конечно, находиться в заведомо опасных условиях, ну это такое себе удовольствие. Что касается тех, кто остался, у меня чувство тревоги, я переживаю постоянно, и когда я слышу там, даже бывают моменты, вот когда я звоню, я недавно звонила папе, и он так замер на минутку, говорит, так, сейчас секундочку, я перезвоню. Ну, думаю, занят человек, там все, как оказалось, там был прилет в 100 метрах от его работы, где он находился, и, прилетела в детский сад, и это все он видел из окна, и я вот эти моменты, вот я как-то очень сильно пропускаю через себя, я очень переживаю і за родних, і за родних. Ті, хто залишились в Харкові, в мене до них велика повага. Я багато з ким звідтіля спілкуюсь і розумію, що у людей вже цей біоритм змінився, в них вже змінились цінності життя, в них все життя вже йде по-іншому, навіть ті люди, які і малі, і літні, і тим паче літнім людям набагато складніше переформатуватись на новий зразок, тому до цих людей в мене лише повага, і повага за те все, що вони роблять, за те, що вони підтримують місто живим. Сначала я очень злилась на своих родных, своих близких, которые с детьми оставались буквально под бомбами. И у меня прям ярость поднималась на эту глупость, на эту безответственность, да, как можно оставаться с детьми в таком положении, или как можно вообще оставаться. Да. Я вернулась с мыслью, что я немножко здесь побуду, совсем чуть-чуть, да, вот декабрь, чуть-чуть побуду, а потом меня ничего не держит. И я была уверена, и даже приехала, даже записывала сторис, да, веду блог, записывала сторис, люди, что вы тут остаетесь, зачем, да, вот эта разруха меня просто накрывала от выбитых стекол, от каких-то следов на асфальте, от осколков прилетящих, да, но это же самоубийство, жить под этим всем, то есть что, это геройство или это тупость, что человек не может там выйти из своего привычного, да, тут куча возможностей, открыт мир. А сейчас я как-то, не знаю, думаю по-другому. Во-первых, это ощущается совсем по-другому, когда ты внутри, или тоже, когда ты новости читаешь. Но в своем случае я скажу, что меня как земля позвала. Это очень сильные люди. От тех, кто остался, поддерживаю как могу, что ощущаю, переживаю за их здоровье, за их безопасность. Я очень сильно переживаю. У меня есть яркий пример, моя подруга, которую не выпустил муж, просто до безумия там доходила. В итоге игрушки под ванной, да, ребенок 4-летний различает ракеты, шахеды. Все очень страшно. Возможностей выехать и возможности остаться у всех были одинаковые. Абсолютно у всех были одинаковые. Ситуации были у каждого свои. И каждый человек принял свое решение, как ему жить сейчас, как ему жить в дальнейшем, уезжать либо же оставаться. Вообще никаких, я о них не думаю. Знаю как людей, которые остались в Харькове, и им тяжело. Также знаю людей в Харькове, которые остались, и им классно. Если бы вы снова принимали решение, что бы вы сделали по-другому? Я поехала бы в Полтаву. Из Полтавы я вернулась бы гораздо быстрее, раз. И во-вторых, я могла бы ездить иногда туда-сюда. Я бы поехала к родственникам, но уехала бы оттуда гораздо раньше, но все равно бы уехала. Я би не послухала чоловіка і в перші хвилини заправила машину. Він не випускав мене, тому що казав, що ти не знаєш, можливо, військові вже тут. Як я можу тебе випустити? Насправді, мені тоді ніхто не повірив, але через декілька днів, мені здається, я бачила представника Росії. Коли підглядала, з лісу вийшов дуже дивний чоловік. У мене тоді не вдалося передати ці дані. Чим він дивний? Зараз я розумію, тоді не розуміла. Він вийшов весь в кольорі хакі.
тільки в такому болотяно-зеленому. Видно було, що він не розуміє, де він іде. І саме те, що мене підводить зараз, що я не помилялася, його сумка оцих радянських часів, така військова, такий віщмішок його тоді називали. От, я би, можливо, сильніше про цього дядечку трубила, заправила машину, і все-таки я прям в цей ранок збиралася зібрати валізу. Мене завжди засуджували за мою звичку купляти всього з запасом. На моїх запасах частина комплексу жила. От 3 речі. Валізу терміново цю чемоданчик оцей екстрений зібрала би раніше, заправила машину і, мабуть, намагалася би сильніше за цього дядечку подзвонити, бо я не знаю, чи щось він зробив, чи ні. Навіть якщо я помиляюсь, краще було б перестрахуватися. Це б не подіяло, але я б закатила істерику сильнішу про те, що треба їжджати з Харкова. От, мабуть, так. На мого чоловіка це б не подіяло. Але я би спробувала. По-перше, я б вже розмовляв по-іншому з сестрою для того, щоб вона виїжджала до нас, і вже ми разом їхали там у Київ, Крапівницький, в Одесу, десь на підконтрольну Україні територію, щоб бути усі разом. Бо ми намагались тоді мою маму з племінницею відправити на Івано-Франківськ потягом. Їх 2, а ми б з батьком якби, самі викарабкались. Але, знаєте, в нас зіграв такий страх, як при сталінських репресіях, коли депортували народи, розділяли сім'ї, і сім'ї потім вже ніколи не могли побачитись знов. І оце в нас зіграло переважно більшу таку долю сумніву за те, що ми намагаємось зробити. І ми прийняли рішення, те, що нам потрібно бути усі разом. Одна родина, ми всі ось один костяк, ми разом. А зараз я вже збирав би, скажімо, підконтрольні Україні території, і вже потім ми всі разом якось перебирались би в інше місце, але, кажу ж, підконтрольне Україні. Це перше. По-друге, якщо б я міг щось змінити, я б ж почав навіть задовго до війни змінювати себе. Себе готувати, не готувати, а, скажімо так, вирощувати себе самого таким чином, щоб я зміг більше бути сильніш, витриваліш, мудріш. А якщо б я міг змінити, то по приїзду сюди я б, напевно, одразу б пішов би до психолога або психотерапевта і не сперечався би сам з собою, та потрібно воно мені, не потрібно воно мені. І вже одразу почав би якось не знаходитись тут перший час, що зараз, та там все вирішиться, зараз всі повернемось. Я б з самого першого дню приїзду вже почав би робити якісь речі для того, щоб забезпечити спокій і собі, і допомагати тим, хто залишився там. Единственное, что немножечко была бы смелее в своих решениях, немножечко быстрее в своих решениях. И так я бы не поменяла бы ничего. Ну, я бы, наверное, точно не уехала. Может быть, просто съездила к кому-то в гости, проведала, посмотрела, как они живут, обменялись опытом и вернулась. Вот это единственное. Я бы не хотела бы уехать, но я бы хотела, потому что украинцам были бесплатные проезды, не поездила, не посмотрела мир. Не жила бы она так долго у мамы. Наверное, бы осталась. Вот тогда, несмотря ни на что, я бы осталась. Я бы, наверное, как бы сейчас и не уезжала бы, несмотря на то, что муж попросил. Потому что непонятно, что будет завтра и как, да, как бы это все продолжается, и вот не хочу больше так.
Я бы сказала, что я больше не уеду, даже если бы... Наверное, я бы осталась бы на Западной Украине и не переехала бы за пределы границ. Наверное, если бы я все знал бы, то о чем будет война и так далее, я бы ничего не смог бы изменить. Я думаю, что нет, потому что так решил мой супруг. Если бы я приняла другое решение, я бы сломала психику и себе, и ему, и всем вокруг. Сейчас хочется сказать, что да, но время показывает, что все равно бы оно вернулось в эту точку, и ты только просто теряешь время. Нет. Ты все бы так и оставил? Да. Так же самое, я бы выехала однозначно. Я поняла, что это правильное мое было решение выехать. Ну, так вот анализируя, да, вспоминая ситуацию, да, наверное, по-другому я не сделал бы ничего. Все как есть. Да, учитывая те моменты, те ситуации, которые были, ну, точно так бы и сделал бы. Ну, мабуть, ні. Ну, можливо, більше речей взяла. Так. Нічого. Стосується рішень, то у мене було таке постійне відчуття, що я дуже на зв'язку з якоюсь силою. Я б нічого не змінила. Знаете, я до сих пор уверена, что на момент принятия тех решений все решения были правильные, любое решение было правильное. Наверное, бы ничего не сделала иначе. Единственное, что возможно, если бы мы подумали не ехать на дачу туда, куда мы поехали, то, может быть, мы бы сразу объединились где-то в другом месте. Но, опять же, это было такое совместное наше решение, потому что мы знали, что наша дача – это, опять же, наша крепость, где мы всей семьей, это наш такой островок нашего счастья. Мабуть, ничего. Нет. Я думаю, что я правильно сделала. Вы знаете, я уехала, попробовала, как это по-другому. Дело в том, что очень часто, если ты не попробовал, ты не можешь сравнить. Вот если ты уехал и пожил в одном месте и понял, вот как не попробовав шоколадку, да, ты не поймешь, какая она вкусная или нет. Точно так же и жизнь за границей. Попробовал, кому-то она подошла. Кто-то, может быть, нашел как бы лучше место, а кто-то вернулся обратно, кто-то еще хочет вернуться. Но вот пока ты вот реально на своем опыте не прочувствуешь, вот советовать нельзя, то есть, ну вот, и поэтому я попробовала, сравнила, приняла решение, и уже, ну, как бы менять ее, скорее всего, ну, если, я уже думала, ну, если уже совсем будет плохо, вот сегодня был праздник, дали тепло, и все так радуются, поэтому, вы знаете, вот таким, когда есть свет, вода и тепло, в Харькове праздник. И, ну, вот как бы ценности чуть-чуть меняются, да, вот как бы, ну, такая мелочь, самые базовые потребности человека удовлетворены, и, по идее, уже, ну, как бы жизнь налаживается. Нет, наверное, не потому, что это связано с войной. То есть я приняла решение, ну, как я уже говорила до этого, и я о своем решении абсолютно не жалею, потому что за 3 года, пока я нахожусь здесь, я, в принципе, сделала, получила, добилась, не знаю, как правильно сказать, больше, чем там, за много-много лет, находясь в Харькове. Нет, ничего бы вообще не изменила. Если бы у меня был мой нынешний опыт, я бы ничего не меняла бы. И я вам скажу, я за это время столько всего приобрела в отношениях к людям. Ничего, все так же сделала бы. Вообще, все. Точно так бы и было. Не знаю, все равно мы... ничего. Кроме того, что так как все вот это произошло, все мы сделали, все так бы и было. Мне кажется, что иначе не было бы. Я бы, наверное, все равно бы уехала. Вот, наверное, бы ради детей, опять же, я бы сделала бы такой выбор. Как вы справляетесь с эмоциональным напряжением, которое происходит сейчас вот в Харькове? Дело в том, что, как это сказать, сильного эмоционального напряжения, во-первых, уже не бывает по сравнению с тем, что было. Сейчас эмоционального напряжения нету. Честно скажу, у меня его нет. Я искала пути, я просто рыла пути, понимаете? И психологи, и фонды, и работы, и 250 каких-то занятий, и какие-то... Ну, в общем, все это дело было вот именно для того, чтобы, как говорится, жить, стабилизироваться. И потом, когда начала возвращаться вот эта вот ситуация, когда я начала плакать, это был как бы вот такой шаг.
действительно много знакомых, много открытий человеческих, очень много открытий человеческих, очень много закрытий человеческих, тоже вариант, почему бы и нет. Вот, то есть настолько интересна эта жизнь сейчас, что до войны, вот я была пенсионеркой, которая хотела на пенсии, а сейчас у меня все крутится, вертится, все, как говорится, что-то происходит. Это глубокая работа с подсознанием. Медитации и выход, другое самоощущение, скажем так. Были дыхательные практики, ну, все это только как нюансы, да, или частички того, во что я пришла. У меня его, правда, нет. Ну, нет страха. У меня начались открываться, опять же, расширение интуиции, начали открываться совсем другие способности моей психики, моего организма. И когда опасно, да, или я эти знаки читаю, когда опасно для меня или для моей семьи, точно знаю, чтобы держать себя в адекватном состоянии, никаких новостей. Не подключаться к паникующим. Держать фокус внимания на себе. И все, что ты можешь сделать, если что-то произошло, все, что ты можешь сделать, сделай, помоги, да, подключаться больше общаться, коммуницировать, подключаться к людям, взаимодействие с другими людьми. Это такой классный, из человеческого, да, из обычного, из человеческого, это классный спасательный круг. Есть много там упражнений, да, там дыхательных в частности, вот, то есть они помогают. Ну а так, ну, все родное, оно и помогает. Дыхательная практика мне очень помогает, 100% это работа. Все-таки быть полезной для других людей, это очень важно. А дом, как ни странно, знаешь, говорят, дома и стены лечат. То есть, когда ты находишься в своем жилье, в своей любимой кровати, скажем так. Знаешь, мы сегодня с тобой про это говорили, вот в родном городе даже воздух по-другому, да? Вот цвета другие. Цвет, да, другой. То есть, ты когда просто выходишь, не знаю, за хлебом, ты уже получаешь удовольствие от того, что ты идешь по любимому городу. И, наверное, тоже вот это и является какой-то мотивацией для того, что жизнь продолжается, несмотря на какие-то вот такие страшные моменты. Там. Вот сирена для меня, знаешь, бывает такая, как будто бы тебя ведут на расстрел, иногда такие чувства вызывает. И слава богу, что ты остался жив. Очень крутая метафора. Хорошие книги, фильмы. Разрядка – это общение с людьми. Знаешь, как вот обмен женской энергией, вот моя профессия, она дает свое. Знаешь, вот этот вот приходят ко мне девчонки, а мы можем посмеяться и поплакать, разрядиться, обсудить там сегодняшнюю ночь и так далее и тому подобное. Обязательно пойти себе что-то купить новенькое, обязательно. Просто пройтись по погоде, хорошее и нехорошее, пойти прогуляться, посмотреть на людей. Пореветь иногда обязательно, конечно, но чего нет, если когда накопилось. То есть я, скажем так, я не употребляю алкоголь, поняла? То есть для меня это не спасение, я не ухожу там в запой в какой-то там. Например, я могу к родителям в область выехать там на 2 дня, например, условно, да, там отдохнуть от этого всего. Чик, отдохнул, и потом уже все равно домой. Как же там Харьков без меня? Надо же быстрее возвращаться в Харьков. Ну, мне очень помогает музыка. Когда вот я уже чувствую, что совсем бывают такие, знаешь, периоды, когда вот просто не хочется никого не видеть, не разговаривать ни с кем. Просто включаешь музыку, и ты, и музыка, и это лечит, и разряжает. Ну и природа. В основном это общение по телефону с друзьями, походы в баню. Ну, как я, скажем так, отвлекаюсь, в любом случае почитал, посмотрел новости, позвонил, спросил у всех, как дела. Ну и потом отвлекаешься, смотришь видео какие-то или читаешь книжку. Я плюс спорт, плюс бассейн я хожу, плюс в хоре пою здесь, поэтому отвлекаюсь как могу. Плюс теперь учеба, работа, все. В общем. Я разговариваю. Мне нужно разговаривать. Я звоню. У меня осталась сейчас сестра с мужем в Харькове. И я им звоню, и вот я вместе с ними разговариваю. Ну, я читаю. Мы с ребенком уехали, так как нам. Сейчас есть те события, которые как бы в Харькове. Мне специально никто ничего не говорит, но я же все равно все читаю. И я начинаю там звонить, слушать вместе с ними, там прилет, не прилет, там как это
что мигнуло, что там заработал холодильник или там трансформатор или еще что-то. Поэтому, я не могу сказать, что я живу вместе с ними там же. Никуда я от них не уехала. Не так далеко я от них уехала. Я стараюсь помогать, чем могу, людям, которым могу. Кому-то психологически, кому-то эмоционально, кому-то материально. Чем могу, пытаюсь помочь. На меня ситуация в Харькове очень-очень сильно влияет. У меня остались там друзья, у меня есть мои сотрудники бывшие, да, которые там остались. Я с ними поддерживаю связь, созваниваюсь. Я с сестрой созваниваюсь, она в Харькове сейчас, да. Вот. Мне больно, мне хочется, чтобы это скорее все закончилось, чтобы пришел мир, украинский мир. Ничего. Оно просто то приходит, то уходит. Я его принимаю как есть, что я сделаю. Но если меня попаяло в какие-то сутки, я просто стараюсь адекватно, оценивать то есть ли для этого, почва, чтобы я нервничала. Опять же, если мы можем это порешать, мы это решаем. Если не можем, окей, давай часик поноем, да, и пойдем дальше. Нету такого у меня. Я пытаюсь справиться сама с собой. Наверное, так сказать, чтобы мне что-то помогало или отвлекало, наверное, такого нет. Но пытаюсь себя от этого ограждать, потому что мне хочется плакать, и все. Да, поначалу пыталась сама над собой работать, но в какой-то момент мне понадобился специалист. Ты чувствуешь такую опустошенность, нету сил, не хочется. Но потом, слава богу, это проходит. Но только не надо в этом случае позволять ему полностью тебя накрывать. Иди, прими душ, сделай зарядку, придумай себе занятия. Если никакого занятия, возьми пылесос, просто пылесос, там, я знаю, иди помой посуду, все что угодно, займись делом. Спорт, баня, теннис. Слава богу, это все работает, несмотря на то, что иногда нет света, иногда нет воды. Но як то кажуть, Харків незламний, так воно і є. Английский учу. Как всегда, как и в любых стрессах помогают, у каждого свои такие галочки, которые помогают тебя вытягивать из сложных ситуаций. Вот хобби, те, которые помогают справиться. В лес, если поехать куда-то погулять, не в Харьковской области, у меня родители в Полтаве, туда поехала, в лесу погуляла, и все, и хорошо мне уже. Хотя тут сразу такой хопа, и даже когда въезжаешь в Харьков, напряжение это чувствуется. Это такое, как, знаете, телом чувствуешь, ощущаешь это напряжение, такой, как огромный воздушный ком висит над городом. Поддержка. Первое, я звоню своим родителям, я звоню бабушке. Они, несмотря на все происходящее, они всегда в таком... У них сила духа такая, просто она впечатляет на самом деле. И я с ними поговорю, мне становится легче. Все, пообщалась, они, да, все нормально, все хорошо, не волнуйтесь, не переживайте, как там вы, переводят тему. Есть семья, которая друг друга где-то поддержит, кто падает духом чуть-чуть, раз там где-то поддержали, подстраховали, и это и помогает, собственно. Как справляемся? Справляемся хорошо. Вы знаете, особенно в 22-й год, когда это все шумит, гудит и вообще. Мы очень часто встречались со своими друзьями. Очень часто. То ли они к нам, то ли мы к ним, то ли мы где-то встретились на нейтральной территории, то ли мы по телефону. Эти маленькие, пусть недолгосрочные встречи, но они давали такой заряд бодрости, такой кураж. Великолепно было. Общение – это много значить. Мені дуже допомагає спорт. Там пробіжка, вона дуже так устаканює думки, дуже так
емоційно допомагає так охолонути і більш раціонально вже міркувати. Спортзал дуже допомагає. Він якось переймає фокус на себе, і вже потім ці тригери не дуже так турбують після нього. Розмова з близькими, саме просто ось вимовитись, поспілкуватись, підібрати правильні слова. Це, по-перше, і відволікає від тих тригерів. І, по-друге, я відчуваю емоційну підтримку, що я такий не один, тому мені вже від цього легше стає. Читання книжок – це теж дуже добре відволікає, і багато якої інформації для допомоги собі вже маневрування своїми думками, які відсіяти, які залишити і переробити на користь собі. Я дуже багато черпаю з книжок. І тим самим, коли я читаю подібні книжки, я відчуваю, що я не один. Колись були люди в такій же ситуації, як я. І ще, на жаль, будуть люди у ситуації, як я. Тому мені від цього легше, і якийсь їх досвід я можу примінити на своїй ситуації. Знаю, що в мене і в моїх рідних буде все добре. Винишко? Не знаю, мне кажется, я какой-то такой оптимист по жизни. Я верю в то, что все будет хорошо, знаешь. Что для вас важнее? Физическая безопасность или оставаться рядом с родными в своем доме в Харькове? Физическую безопасность. Ну, поэтому, собственно, наверное, я и не в Харькове сейчас. Я думаю, по тому рішенню, яке прийнято, це діти. Не своя, а їх фізична безпека. Получается, физическая безопасность. Мне было важно самых родных и близких сначала в безопасные места отправить, да, вот более или менее выдохнуть. С домом я прощалась очень сложно, правда. Для меня мой дом – это моя крепость, это мое тихое, спокойное место, где я могу прийти, восстановиться, возобновиться. Но моя физическая безопасность и физическая безопасность моих родных – это было самое главное для меня. Возможно, фізична, не перший варіант. Розумію все-таки, що ми вчинили правильно, що ми прислухались до чоловіка і ми виїхали. Я себя здесь чувствую в безопасности. Я не знаю, как тебе это объяснить. Свою физическую безопасность я чувствую здесь, в Харькове, со своими родными. Ну, важнее, наверное, остаться с родными и в Харькове. Как бы все равно там, безопасные места-то точно есть. Я выбрала семью. Для меня моя семья, это мой муж. Мне будет хорошо и комфортно там, где будет он. Поэтому, С родными в доме в Харькове. Состояние менялось от быть вместе, потому что снова-таки выжить можно только в группе. Дальше шел разворот у каждого своя жизнь, и залипать и оставаться в этой стагнации, тоже не вариант. И снова-таки был сделан выбор мною лично на собственную жизнь. Да, чтобы жить собственную жизнь и строить жизнь в этой реальности, которая есть. Наверное, 50 на 50, знаешь, я не могу так. Для меня и это важно, равноценные понятия. Думаю, это и то, и другое вместе. Для меня важен был комфорт моих близких, окружающих меня людей. Я всегда думаю за кого-то, потому что, за себя, тут главное все успеть, как ты хотелось в жизни. Оставаться с родными. Для меня это важнее. Друге важливіше. Где родные? Там всегда где родные. Когда оно есть, ты этого не замечаешь. Когда ты теряешь это, тогда ты это ценишь. Сложный для меня вопрос, потому что это для меня, у меня родные равно безопасность для всех. У меня нету такого, что моя личная безопасность, она главнее над родными, нет. Важнее со своими людьми. Когда рядом близкие люди, чувствуешь себя даже физически безопаснее. Они как будто бы как такая, знаете, невидимая поддержка. Потому что, когда уезжаешь за границу, этого нету. Все чужие, и менталитет, как правило, другой. Поэтому близкие люди – это самое важное. Коли я знаходився в Харкові, мені здавалося, що краще залишити це місце,
на деякий час, а потім, коли вже все буде добре, повернутися. Але коли я зараз знаходжусь далеко від свого дому, мені дуже його не вистачає. Мені дуже не вистачає саме розуміння, що я в себе вдома, саме людей, які в нас, саме спілкування з нашими людьми, саме, навіть оцього пилу харківського мені цього не вистачає. Можна відчувати себе як вдома будь-де, але дом один, і вдома навіть стіни лікують. Тому зараз мені здається, важливіше було б для мене залишитись у Харкові. Это самое родные, и вот знаете, как говорят, мой дом, моя крепость. Тут даже вопросов не может быть. А какие эмоции ты испытываешь, когда думаешь о тех, кто уехал из Харькова? Что касается тех, кто уехал, абсолютно никого не осуждаю. То есть люди думают о своей безопасности. Единственное, что меня немного, не знаю даже, как сказать, раздражает, еще что-то, это люди, которые выехали. И, я просто слышала комментарии. Я не собираюсь тут ничего делать, у меня тут классные пособия, мне это вообще не надо, я буду тут сидеть и кайфовать. Вот это я не люблю. Иногда я, когда еду по городу и пробок нету, потому что люди повыезжали, я такая, все, и не возвращайтесь, так кайфово. Это секундная такая, знаешь, полушуточная реакция, потому что мне жалко их. Искренне жаль в том плане, что они не вернутся. В 22 году из моего окружения уехали все. В связи с тем, что я здесь, я осталась с семьей, но у меня ушел круг общения. И когда у меня были попытки с кругом общения общаться, допустим, как дела? Как вы думаете, что я вам могу рассказать, сидя в Харькове? Я могу только рассказать, что сегодня я видела обстрел с этой стороны. Вот здесь горела промзона, потому что промзона у нас на тот момент горела несколько раз в день. Понимаете? То есть я жила в таком трэше, в котором... А дело в том, что люди не хотели этого слышать. Они боялись это слышать. На тот момент я это не понимала. У меня, конечно, было на тот момент... Вы знаете, не столько, наверное, обида была. Почему меня бросили? Хотя бы просто спросить, ты жива? Я понимаю, я сейчас понимаю, что они не могли этого сделать. Но тогда мне этого очень не хватало. Я нікого не засуджую. Я всіх розумію, всіх різні ситуації. Я не пройшла їх шлях, я не знаю їх фізичний, ментальний, моральний стан. Тому хто я така, щоб їх засуджувати, я розумію. Все взрослые люди, мы каждый делаем свой выбор. И мы вправе его делать, в принципе. Понимаю этих людей, как никто, потому что такая же. Я никаких эмоций насчет этих людей не испытываю. Они ко мне никак не относятся. Те, кто выехали, это их выбор. Момент их безопасности. Люди не смогли, не то, что не смогли, их организм не смог справиться с нагрузкой. Их организм требует покоя, и они выбрали для себя вариант такой. Единственная эмоция, я вообще не осуждаю ни тех, кто остался, ни тех, кто уехал. Мне абсолютно все равно, бы они счастливы были, хоть на том краю, хоть на этом краю. Для меня важно просто не жаловаться. Я всех решения их лично уважаю, и тех, кто остался в Харькове по той или иной причине, и тех, кто уехал по той или иной причине. У каждого своя причина в виде страха, в виде лишения родных либо дома. Причин на самом деле очень много, и я уважаю каждое решение каждого человека без осуждения абсолютно. Я думаю, абсолютно никаких эмоций я не испытываю, то есть у человека была возможность, обезопасить себя, допустим, родственники какие-то были, где-то за границей, молодцы, то есть, а у некоторых вообще, не осталось, жилья, то есть, как ему быть, уехали. Я считаю, что это их решение, и я их не
осуждаю, ни в коем случае не могу кого-то там поддерживать, не могу кого-то осуждать. У меня нейтральное отношение к этому. То есть это выбор другого человека, и почему я должна влазить в его жизнь. Вот у меня позиция такая. Це вибір кожного, і це складний вибір. Дуже маленький відсоток людей поїхав, бо він так цього дуже хотів. Ну вот тех, кто уехал, честно, я радовалась. Они когда рассказывали мне, ни в коем мере, знаешь, никому не желала ни зависти, ничего, а наоборот только восторг. Но у них скажем, это их такая ситуация личная. У меня другая ситуация. Я считаю, что мне там нечего делать. Ну, я вот по своим знакомым, по своим родным, я спасибо Богу, что Он дал возможность им выехать, попасть в места, где нету этих сирен, где нету взрывов, где нету этих мопедиков ночных. Это счастье, что они могут это самое. А тех, кто уехал, я их не осуждаю, сделали свой выбор хорошо. С принятием. Они выехали, потому что они захотели спасти свою жизнь. В мене немає якогось такого осудження тим, хто виїхав, чи тим, хто залишився. Кожен сам обирає, що для нього важливіше, що для нього краще. Каждый из нас принимает решение согласно целому ряду причин. Тех, кто уехал, я точно никого не буду осуждать никогда, потому что у всех разный уровень страха, все по-разному относятся к ситуации, к своей жизни, к своему восприятию. Для меня было открытием, когда мы во Львове познакомились с девочкой, которая сказала: вы не представляете, что я пережила 24 лютого 22 года, сидя во Львове. Мы такие: конечно, мы не представляем, потому что мы были в Харькове, а не во Львове в это время, конечно. Я, знаете, что вот хочу сказать? Что людей поставили в такие условия, когда люди выбирают, поставили перед выбором, что для них важнее, вернее, и на что человек способен в таких ситуациях, потому что решиться на переезд — это тоже такой шаг, который, к сожалению, за вот это время, за эти уже почти 4 года мы напутешествовались уже столько, что я, наверное, уже и к переездам по-другому стала относиться, и к дому тоже стала относиться. Все-таки дом — это там, де моя сім'я. А люди, які поїхали, до них в мене ставлення особисто таке ж саме, як і до мене. Я не знаю, під яким предлогом їм прийшлось залишити свої домівки. Але у будь-якому випадку залишати свою домівку – це вже стрес, це вже шок. Бо жити все життя, знати там все, вибудувати там своє майбутнє, якісь плани на 2 дні вперед розрахувати, і в одну просто секунду це все рушиться, і людям приходиться знов будувати вже в іншій країні. Тому до цих людей теж є певна доля поваги, що вони з цим впораються, а можливо, хто вже впорався. Каждый делает свой выбор. Вот то, на что он готов. И он имеет на это право. И чтобы я кого-то там обвиняла, что он уехал и там оставил все, а мы тут там, знаете, многие люди так говорят: а мы тут защищаем, мы тут работаем. У меня такого нет. Каждый осознанно сделал свой выбор и за него отвечает. Что тебе помогает оставаться в Харькове и поддерживать связь с городом, несмотря на все испытания? Мой дом, моя квартира, да, то есть у меня какое-то странное чувство, что здесь я в безопасности. Эмоциональная связь, скорее всего, потому что сколько всего, каких событий, да, происходило именно в Харькове, да, с родными улицами, да, с родными, все, там много чего связано, да, поэтому, да, если так просто сказать, то это эмоциональная связь, да. Локації, які, можливо, я зараз не пізнаю з війною, вони трішки змінилися. Але це мої студентські роки. Це прогулянки з маленькими дітьми, які я згадую, коли потрапляю туди. Да? Пам'ять про моє життя. Мабуть, те, що існує такий зв'язок з минулим, такий позитивний, без негативу. Це і є якраз те
ота сила, яка дозволяє все ж таки оце все пережити? Ну, в первую очередь, здесь все-таки моя семья, да, как я уже говорила, здесь муж, здесь мои родители, сестра, бабушка, то есть как бы для меня это родные люди. Если говорить про связь с городом, я могу, конечно, нашего седого графа, господина Терехова, как бы есть вопросы в плане того, что с одной стороны он украшает город, да, как бы, но с другой стороны наш город красивый, и это помогает расслабиться. Как бы здесь вот двоякое отношение, то есть с одной стороны не целевое, как по мне, да, как бы трача бюджета, да, как бы, то есть его нужно на что-то другое, более важное, там, на защиту города. Но с другой стороны я понимаю, что когда ты видишь то, что вот в городе там убрано, чисто, да, вот эти вот какие-то розочки эти пластиковые стоят, но все равно это вызывает улыбку, и ты как бы более расслабляешься и понимаешь, что город живет несмотря ни на что. Звоню близким. Всегда, когда я подписана на все харьковские паблики. У меня киевский всего один, зато харьковских у меня их штук 15. Ответственность, работа и хобби. Я люблю свою работу и команду свою. Вот как бы часть людей осталась, та, которая была вот моя. И у меня есть, ну, как я как руководитель, у меня есть некая ответственность за них. И я вот стараюсь вот как бы бороться за их тоже существование. Вот у меня есть ответственность. И это держит. Мы завели очень много животных, когда вернулись. Вот они очень сильно дают ресурс, отвлекают, мотивируют, помогает сам город, люди. И работа с учебой, это тоже вот работа, учеба. Мои родные. У меня вот ощущение дома все равно есть. То есть для меня Харьков — это все равно мой дом. И мои родные там максимально мне создают комфорт, ну, в плане там моего пребывания, это все. Поэтому только мои родные. Я даже не знаю, собственно говоря, я переживаю только в тот момент, когда летят шахеды и когда летят ракеты. Вот этот момент меня поднапрягает. Я понимаю, что у меня нет 3 стен, я не спускаюсь и не спущусь в подвал, потому что у меня мама и кот. Поэтому, в принципе, вот этот момент надо пережить, пока они летят. Нет, ты понимаешь, что идет война, ты понимаешь, что тебе нужно работать, тебе нужно плести сетки, тебе нужно волонтерить, тебе нужно там донатить. То есть это все есть. Это как бы, ну, это стало уже работой, нам своє робити. Ну, просто у нас сейчас такая жизнь. Вот в моменте, здесь и сейчас. Ну, в принципе, нормально. Вот. Эмпатия. Люди стали намного эмпатичнее. Вот они стали семейней. Большое количество людей, которые родные, большое количество людей, которые планируют здесь жить. И вот этот вот дух какой-то, приподнятость, несмотря на там ночные обстрелы, шахеды, на голову падали, там все было. Близкие, эмпатия, вот этот вот дух. Мне сейчас нереально помогает выключить все. Больше стала чувствовать интуицию, себя. И это, ну, когда живешь, не перекладываешь ответственность ни за кого, а только каждый раз возвращаясь к себе, это очень хорошая тренировка и развитие внутреннее. Я даже себя сначала успокоила, почему я остаюсь, чтобы прожить это, непосредственно прочувствовав телом. А сейчас ты даже не могу это объяснить. Или это опасно, или это не опасно. Или ты, ну вот ты ходишь дома по своим улицам, и ты кайфуешь, да, где-то забиты окна USB-шкой, да, где-то там еще не успели, как у нас обычно, сразу асфальт перекатали, цветы поставили, все замечательно. Но даже не все же в новостях показывают то, что происходит. Есть это ощущение, что ты счастлив, когда ты дома, і все. Ну, я отут шукаю баланс. Якщо я себе погано почуваю, то я можу просто день нічого не робити. Справді дуже цілюща функція, я не знаю, справа, нічого не робити і просто віддаватися тому, що да, мені погано, мені сумно. Но это растительное, успокоительное полностью, поэтому все в порядке. Бывают моменты, когда очень сильно тихо, долго, и потом не по наступательной начинаются обстрелы, а как-то очень много и очень долго. И тогда начинает потихоньку ехать крыша, и так я тем летом первый раз позволила себе уехать
путешествовать самой. Когда очень сложно, это таблетки с антистресса, да и все, ты ждешь, ты ничего не можешь сделать, тебе нужно либо брать себя в руки, либо сходить с ума. Люди вокруг, система, которая выстроилась уже за все эти года. Ну, типа в плане там работа, обязанности. То есть ты тоже себя начал смещать фокус с планирования, ну, типа с войны на планирование, с того, что происходит. Ну, типа, когда началась только война, ты такой, типа, надо выбирать, надо постирать, надо пойти огород покопать. Ну, то есть ты, типа, фокусировался на чем-то другом. Вот. Если сидеть и думать о том, что вот прилетит, вот летит, вот мы все, то это с ума сойти можно в принципе за минуту. У нас на это такой роскоши, мне кажется, непозволительное сейчас. Поэтому ти держишся за встречі, за їду держишся, точно так же. Родина. Ну, знов таки, хто, якщо не ми, будемо залишатися тут, будувати і відновлювати наш Харків. Прежде всего, поездки, они мне очень важны. Во-первых, мои близкие друзья сейчас как многие вернулись, вот, и мы, знаешь, все равно вот праздники вместе, вот соблюдение наших этих национальных традиций, все равно на Пасху вместе собирались. Вот несмотря на то, что война, я все 3 года, у меня еще подруга в Одессе живет, на море в Одессу ездим, тоже, хотя Одессу тоже обстреливают, ну, ничего. Ну и плюс, конечно, работой. 90%, наверное, 90 даже 5% моего окружения здесь. Вот мы в друг друге чувствуем эту силу. Я тебе хочу сказать, мы когда жили в метро, я всегда улыбалась, всегда красилась для того, чтобы я, утром я выходила с метро, кормила кошечек, собачек, бегала домой работать, возвращалась в метро к этим вот грустным, угрюмым людям. Я была накрашена, всегда улыбалась. И это им придавало какой-то вот, раз смотрю, там женщина накрасилась еще одна, я там раз ей комплимент сделала, 2, 3, знаешь. А потом, когда мне нужно было уехать на 2 дня крестить ребенка, мне надо было сумки собрать, и все такие, знаешь, на платформе напряглись. Наташа, наверное, что-то знает, текает куда-то. Я всех предупредила, я уезжаю ровно на 2 дня, я покрещу ребенка и вернусь обратно. Понимаешь, то есть вот эта вот вера в друг друга, знаешь, раз я здесь, значит, нужно остаться. Если они здесь, значит, тоже нужно остаться. И я не могу сказать, если бы, конечно, все выехали, как бы я думала, так ли. Но вот на сегодняшний день я думаю так. Вот мы друг друга сила какая-то, поддержка. Вера в город, вера в Харьков, вера в харьковчан. Отдать должное своему мужу. Он у меня, конечно, вот я за ним как за каменной стеной. Он четко все, он сразу так, то-то, все нормально, вот это вот так, все. Вот это тоже, это настолько ценное, настолько тебя держит и поддерживает, что с этим можно жить и бороться со всякими неприятностями. Які переконання чи цінності не дозволяють вам виїхати? У меня есть миссия. И я так понимаю, что мы же социальные существа, и в этой миссии мы все-таки отдаем большое количество себя кому-то. Велика відповідальність. Ну і плюс я депутат, і я не виїзна. Контролем связано. Вот, знаешь, как я нахожусь на своем месте, я контролирую ситуацию. Это же можно купить. Чем, когда я уеду, что-то непонятное, и там я ничего не смогу контролировать в своей жизни. Все равно ты приезжаешь на чужую территорию, и надо со многими вещами мириться, подстраиваться. Вот это меня как бы останавливало. Ты должен, ты справишься, ты переживешь, одолеешь и идти только вперед. Я понимаю, что ничего не бывает просто. В первую очередь это муж. Второй момент это все-таки был рабочий момент. Вот да, наверное, все-таки семья. Ценности семьи. Семью можно сохранять и дистанционно. Сложно, но можно. Но мы выбрали простой вариант. Наверное, у меня были в какой-то момент, такая идея, а давайте уедем, уедем все. И что? Коммунальщики для кого убирают? Типа, ребята, вот там, на Купянске, для кого стоят? Давайте уедем, все, вообще. Уже там на чем, а что им тут защищать? Вот, возможно, вот такое вот. Лучшее. Я всегда верю в лучшее. И всегда прислушиваюсь к своей интуиции. Не более того. У меня брат військовый с 2014 года, и когда мы жили в метро, он у меня разведчик, возможно, там было какое-то там вот наступление на Харьков будет, сестра, собирайся, уезжай, я сказала, уезжай. А у меня
Нет, мне надо остаться. И тогда вот каким-то чудом то ли они развернулись, то ли, ну, в общем, брата опасения ложные, скажем так. Вот, а моя чуйка сработала, что нужно остаться. Вот я не готова жить где-то временно. Самый лучший город на земле, мы были во многих городах, ну, я так точно была во многих городах Украины. Здесь люди, здесь атмосфера. Харьков работает, несмотря ни на что. Муж открыл бизнес в войну уже. Первое, да, проговорил то, что, ну, а куда ехать? Ну, как бы все у меня здесь. Ну, если честно, даже не размышлял над тем, да, вот, а примут ли где-то там или еще чего-то. Ну, как бы нет, но я здесь живу, это мой дом, да, ну, мне комфортно і ну, не хотілося б нічого міняти. Да. Розглядала цієї можливості для себе. І це не переконання, це такий, який, знаєте, внутрішній мій стан. Мені гарно тут, я люблю своє місто, і я пишаюсь. Ну, я їм пишаюсь, нашим містом, і чим далі, тим більше. Все буде Україна.